Добрый день, дорогие друзья! Для меня большая честь присутствовать на таком важном событии не только Белой Церкви, но и всей Киевской области. Я благодарен Константину Ефименко за то, что вот инициировал и создал сегодня такой круглый стол Белая Церковь завтра. Надо еще дополнить и Киевскую область в том числе. Вот. Вы знаете, я пришел работать в областную администрацию, в первую очередь для того, чтобы изменить страну и Киевскую область лучшему. Я хочу вместе с командой выбрать лучшую стратегию, подобрать лучших людей, лучших специалистов. И самое главное, я хочу, чтобы Киевская область стала самым привлекательным Киевская область была самым развитым инфраструктурно, самым комфортным и с новым качеством жизни область. И для этого я считаю, что основные три задачи, которые я вижу сегодня стоят передо мной. Первая задача ⁇ это, безусловно, мы должны сделать все, чтобы был мир чтобы в нашей стране был мир. Вторая задача, это тоже очень болезненная для всей Украины, это борьба с коррупцией. Надо поменять старую систему координат, надо привлечь новых чистых профессиональных людей и побороть коррупцию. Я дальше чуть подробнее расскажу, как это мы будем делать. И, конечно, третье сегодня, что очень важно, это поднять экономику, улучшить инвестиционный климат, создать рабочие места э, и поднять зарплаты людям и сделать более доступные э, цены для населения. Но если говорить для укрепления мира, э, Киевская область э, один из лидеров по формированию э, ну, кадрами наших батальонов. Ну, скажу, ну, численность не буду говорить, но мы одни из лидеров, кто больше всего сегодня э, наших солдат э, воюет э, за, на защиту нашего государства. Также один из лидеров при формирования добровольских батальонов, как 11-й батальон, 25-й батальон Киевской Руси, Миротворец и другие батальоны, которые сегодня э, также этим занимаются. Также Киевская область – один из ключевых подрядчиков на сегодняшний день в строительстве фортификационных сооружений на границе с э, оккупированной территорией. Сегодня вот, э, президентом была поставлена задача Киевская область практически уже выполнила задачу. Мы на, на расстоянии 40 километров э, строим фортификационное сооружение. Э, ну, каждый из них, это 16 опорных пунктов, вот, каждый один опорный пункт это 40 гектаров. Эти опорные пункты будут держать не только там, там, легкое оружие, но также будут оборонять и защищать от таких... Э, Вооружений, как против града, наши солдаты будут защищены. Во-первых, первое, что мы сделаем, мы защитим наших солдат и существенно укрепим нашу оборонную способность. Это сегодня очень важно нам для спокойствия наших солдат, наших семей и всего целого государства. Большой бол проблемой сегодня является эта коррупция. Вот следующий этап, который вот мы активно начали заниматься, это борьба с коррупцией. Сегодня мы в Киевской области создали программу «Стоп коррупции». Сегодня 64% населения хотят видеть вот именно что эти изменения, изменения э, в кадром потенциале нашем, то, что очень система забюрократизирована, коррумпирована. И мы борьбу с коррупцией начали с четырех инстанций – «Сказка», «Дашкомзена», «Даршиестер» и «Архитектура». Мы, к примеру, что сделали? Мы взяли, проанализировали, Извиняюсь. основная коррупция заключается в том, что при этих фирмах существуют фирмы-прилипалы. Их около 400 в Киевской области. И э, при Дешкомземе, это если кто-то придет в разрешительную инстанцию, вы видите, вы видите вывески на столбах, зайдете э, в какую-то инстанцию, там э, куча фотографий, э, куча визиток, э, буклетов, и мы взяли, проанализировали эти фирмы, э, посмотрели, кто руководитель этих инстанций. И вы знаете, мы к удивлению пришли, что все руководители, ну почти все руководители Держкомзема, на жен, на братьев, на сестер оформлены эти компании. И ну, это чистая коррупция. Это чистая коррупция. Что они делают? Они, завы... они монополизируют работу этих компаний. То есть ты приходишь за какой-то услугой. Эта услуга стоит ну, раз в 20-30 больше, чем она могла бы стоить. И только эксклюзивно ты можешь делать в этой инстанции. Мы первым делом, ну безусловно. Это, эта информация э, открыт, не останется бесследной. Мы уже договорились с руководством Держкомзема. Все эти люди будут люстрированы, как минимум. Э, дальше мы передали информацию правоохранительные органы. Пусть дальше они примут решение, э, какую участь их должна ждать с точки зрения правовой. Как мы будем бороться? Первое, мы считаем, что население должно быть информировано о своих правах. Мы сегодня разрабатываем всевозможные буклеты, инфографику. В каждом разрешительном центре эта информация будет лежать доступно, как просто и, и как можно сегодня зарегистрировать имущество, получить право на землю и другие действия. Мы создали телефон, телефон горячей линии, телефон доверия, где любой гражданин, если видит, что что-то с ним некорректно поступает, добросовестно, могут обратиться, получить юридическую поддержку и если случаи существуют там, коррумпированности, этим будут расследовать наша команда. Мы планируем до конца года ввести геопортал всех территорий, всех объектов. Таким образом, любой гражданин может спокойно получить информацию о целевом назначении, объекте, который строится, какие документы на нем существуют. Таким образом, инвестору, который захочет входить, или же любой гражданин, который хочет понять о свободной территории или какое качество документов, это может быть информация открыта. И мы в будущем хотели бы, чтобы все услуги проходили через так называемые ЦНАПы, Центры надания административных услуг. Очень яркий и красивый опыт есть в Грузии. Там называется Дом юстиции. Фактически все услуги, начиная от рождения ребенка, получения паспорта, водительских прав, регистрации брака, все это проходит в одном месте. Более того, ты приходишь, показываешь только свое э, удостоверение личности и не нужны никакие справки, а у нас сегодня э, приходишь в ЗАГС должен свидетельство о рождении там все, все тысячу справок принести, чтобы зарегистрироваться. Хочешь права получить, получай, должен принести. Там, я не знаю. Там военный билет, еще тысячу справок, и эта бюрократия съедает всю эту систему. Поэтому мы должны на законодательном уровне изменить процедуры и плюс сделать один открытый офис, где все эти слуги объединены Этот вопрос непростой, но мы за аналог возьмем грузинскую версию, я думаю, что она самая лучшая, и это даст большой успех. Также, чтобы побороть коррупцию, безусловно, надо менять систему, надо закон менять, постановление кабинета министра. Большая проблема в борьбе с коррупцией является то, что сегодня те зарплаты, которые есть у людей, людей толкают в пропасть, они стоят на краю и, и толкают в пропасть заниматься этой коррупцией. Потому что получая зарплату 1200 гривен... Что мы можем требовать от тех чиновников, правильно? Это же ну, некорректно. Поэтому мы по этому поводу, хотим, вот Ливан Ваша мы очень долго беседовали, порекомендовал. На промежуточном этапе, пока государство не может официально повысить зарплату, сделать и поменять, ввести такое понятие, как официально с государственным чиновникам давать доплату официально с специализированных фондов. Ну, я так сейчас больше по сути сказал, не по форме. Мы это будем отражать, потому что иначе, если мы не найдем, если мы найдем хороших специалистов, чистых, открытых, патриотов и не дадим должную зарплату, мы его через пару месяцев испортим. И будущего нет у нас в этом отношении. По Киевской области я по за те департаменты, которые я лично отвечаю, я начал реформу в целом реформу со своих департаментов управления. Я сейчас отвечаю за управление экономики, департамент экономики, департамент строительства, архитектуры, социальный захист, транспорт, образование. Что мы начали делать? Мы привлекли профессиональных, лучших консультантов. Вот я назову пару бретов Это Брайс Ватерхаус, Эрстен Янг, еще около 30 компаний, которые нам помогают, они нам помогают выстраивать стратегию департамента. Скажу так, вот провели недавно сессию по Департаменту экономики. Из того, что нам, чем нужно было бы заниматься и чем мы занимаемся, соответствует всего лишь на 10%. Управление экономики ⁇ это сегодня Департамент статистики. Не занимается привлечением инвестиций не занимается привлечением грантов и нету ни инвестиционного бюро. Ну, я чуть дальше расскажу, какие планы мы собираемся Но это просто чисто статистический департамент. Это мы теряем колоссальный потенциал, который у нас есть. Вот. И также по привлечению кадров, что мы сделали? Мы обратились публично. Я дал объявление в Facebook и попросил рекрутингового агентства, те, кто готовы на волонтерских условиях, более того, и консалтинговые компании помогают нам на волонтерских условиях, мы не платим никому. И нам э, рекрутинговое агентство э, пришли, и мы подобрали самые лучшие, которые в Украине сегодня есть, мировые бренды. World Havel, Hudson, Old Staff, э, Callers, э, ну, еще одно я уже забыл. Эти рекрутинговые агентства нам помогают в поиске кадров, тестировании, анализе и проведении э, конкурса э, на эти должности. Сегодня мы проводим конкурс на управление образованием, э, на туризм. Вот, к примеру, на образование нам пришло 150 заявок уже. На туризм где-то 180 заявок на руководителя. Нам не нужно проводить конкурс по формально, но я это делаю специально, хочу, чтобы мы это сделали искренне, потому что нам реально нужны лучшие специалисты. И я не хочу, чтобы мы искали по знакомству, я хочу, чтобы мы таких людей, специалистов, искали реально, объективно и брали лучшее, что может быть. Более того, хотелось бы, исходя из экономической ситуации, которая у нас сегодня есть в стране, подбирать людей, с большей степени это чтобы он патриот, профессионал и чтобы он мог на первое время прийти на волонтерских условиях. И такие люди есть. Я сейчас говорю, вот уже то, то количество, которое я заявил, это говорит о части э, такого интереса. И, конечно, важным вопросом является, все будет хорошо, если у нас будет хорошая здоровая экономика. Что нужно сделать? Нам надо поднять экономику, улучшить инвестиционный климат. Я сказал, что мы провели с департаментом экономики, с нашими консультантами, провели и изменили стратегию. Сейчас делаем реорганизацию департамента. Сейчас у нас полностью на департамент экономики идет полный набор новых людей. Мы набираем тот состав людей, который у нас вообще даже раньше не обсуждалось. Мы хотим создать инвестиционное бюро, хотим создать инвестпроекты, которые будем реализовывать на конкурсной основе. Хотим создать отдел по привлечению грантов, займов. Сегодня мы потенциально Киевская область, вот допустим, Харьковская область в прошлом году привлекла 300 миллионов долларов на инфраструктурные проекты. Киевская область – ноль. Всего лишь нужно 2-3 специалиста. Сегодня Мировой банк в год готов выделяет 5 миллиардов на инфраструктурные проекты. Европейский банк развития и реконструкции 3,7 миллиардов. Европейский банк, есть еще один европейский банк, который 3,5 миллиарда выделяет. Деньги есть, пожалуйста, готовьте проекты. Проекты могут быть. Там, у нас вот в Белой церкви сегодня у нас прием был, Сергей Петрович проводили, надо сделать окружную дорогу, объездную, там социальный проект. С удовольствием готовы на такие деньги давать. У нас освещение, все устаревшие, лампы накаливали, пожалуйста, на светодиодные. Можно поставить, пожалуйста, готовы давать, но это занимает время. Это, это должны быть работать специалисты международным образованием, юристы с квалификацией, которые... Да, да, буду заканчивать. У нас проекты глобальные. Окружная дорога. Вместе с Киевом хотим сделать разгруженные терминалы при въезде в город. Один из важных вопросов – это создание индустриальных парков. В Киеве 5000 гектаров находится под промышленностью. Пожалуйста, Белая Церковь, помимо того, что Здесь и великолепно можно туризм развивать с парком Александр. У нас великолепный может быть город, где здесь он должен быть индустриальный. Потенциал колоссальный. Пожалуйста, мы уже начали работу с Киевом, обсуждать о переносе промышленности. В первую очередь, пожалуйста, мы готовы обсуждать и в Белой совместно обсуждать, реализовывать. Но большой акцент хотим сделать на туризм сегодня практически нету работы по внутреннему туризму. Альтернативная биоэнергетика, колоссальный потенциал у Киевской области. Не используем наш, нашу прелесть, это транзитная география. Вообще не используем. Это тоже очень важно сегодня учитывать в стратегии также мы не используем еще возможность, это э, то, что мы э, у нас есть такой город как Киев. Это колоссальный потенциал. Мы можем всю весь город Киев может пользоваться у, все, что мы производим в Киевской области. Поэтому, дорогие друзья, я хотел бы сказать, что Киевская область имеет огромный потенциал. Белый Церковь, город в том числе. Наша задача это проанализировать наш потенциал, улучшить преимущества, нейтрализовать недостатки, выработать самую эффективную систему, эффективную стратегию, привлечь лучшую команду и реализовать. И сделать, чтобы Киевская область и Белая Церковь стала самым привлекательным, самым комфортным, самым развитым инфраструктурным и лучшим, с лучшим качеством жизни. Спасибо. Извините, что... -то.